Привет, друзья! И я сразу начну этот влог с дороги. И едем мы на море, побудем еще недельку на солнышке, отдохнем и расслабимся. И мы снова едем в Тарквинию на Тиренское море. Тарквиния – это небольшой город в итальянском регионе Лацио. Так интересно, кто-то из вас там бывал? Напишите, а то я часто слышу русскую речь, и мне всегда так интересно, кто откуда приехал. Воспользуемся последними теплыми денечками, и я беру вас с собой. Интересно, у вас какая погода? Уже прохладно или еще тепло? Если у вас уже прохладно, то я с удовольствием передам вам это теплое итальянское солнышко по ту сторону экрана. А вы представьте, что отдыхаете вместе с нами. И мы уже почти приехали. Обосновались и перед закатом решили прогуляться у моря. Сегодня так ветрено, но ветер теплый и водичка теплая. Так люблю гулять по воде. И еще люблю, как в детстве, писать на влажном песке. И это вам мой огромный привет из Италии. Уже солнышко садится, и смотрите, какие краски. Красиво, правда? И еще люблю ходить по этим огромным камням. Боже, девчонки, посмотрите, как красиво. Кто из вас еще так любит закат и рассвет? А еще люблю собирать ракушки. Смотрите, какую крупную и красивую ракушку я нашла. Это самая крупная ракушка из всех, что мы нашли в этом отпуске. Мы чуть ли не соревнуемся с мужем, кто найдет больше необычных и редкой формы. Вот по этим камням я люблю походить. И еще просто люблю послушать шум воды. Кто-то спортом занимается на закате. А слышите аплодисменты за спиной? Кто-то решил организовать роспись на пляже. Так романтично. И мы уже возвращаемся домой. Поужинаем и выйдем на вечернюю прогулку по набережной. А олеандры здесь, смотрите, какие красивые. Я постараюсь вам попозже поснимать как можно побольше. И мы уже вышли погулять. Гуляя по набережной, вы увидите огромное количество ресторанов, баров, кафешек. Прямо один за другим. Их действительно очень много. Смотрите, где пекут пиццу. Печь установили прямо на грузовичок на улице. Зато им не так жарко. Прикольно придумали. А здесь какое атмосферное местечко. Красиво. Смотрите, как красиво оформили вход в ресторан. Очень красиво. И живая музыка есть. А в этом баре устроили вечер рок-музыки. На следующее утро мы ездили по разным магазинам и на скидках понаходили много чего интересненького. Покупочки уже покажу вам дома. Возле одного из магазинов смотрите, как все ухожено и красиво. А пальма какая красивая. Мой муж уже привык, что я должна везде остановиться, поснимать, потрогать. Эти цветы я не знаю, как называются. Напишите, если знаете. И после обеда мы отправились на пляж. Сейчас я вам покажу, сколько стоит парковка в Тарквинии. Смотрите, за 1 час 1 евро, а если вы оставляете на целый день 3 евро. Это совсем недорого, во многих местах намного дороже. Оплачивайте в таком аппарате. Берете чек и оставляете под лобовым стеклом на видном месте. И сегодня очень тепло, но ветрено. Смотрите, какие волны. Спасатели в такую погоду не разрешают далеко уходить. Вот любители ветра на море. Я не знаю, как точно называется этот вид спорта. Посмотрите, сколько их тут. И у нас уже утро следующего дня. Смотрите, какая красота прямо под окнами нашей спальни. Нагрела себе стакан теплой воды и сейчас выйду на балкон.
И подожду, пока Джампьеру не принесет круассаны, и позавтракаем дома. Смотрите, это парковочное место бесплатное, и среди недели намного меньше машин. Хотя еще рано, попозже, наверное, все будет забито. Пришел Джампьеро, давайте посмотрим, что он нам вкусненькое принес. Вот такую вкусненькую слойку с изюмом. И еще что? И 2 круассана. Как я люблю эту выпечку, обожаю. Посмотрите, какие они аппетитные. Сейчас позавтракаем, а потом погуляем по улочкам Тарквинии. Кому интересны цены в Италии, за эти 3 слойки Джампьеро заплатил 3,60. И после такого вкусного завтрака мы вышли прогуляться. Если дойдем до церкви, то покажу вам и саму церковь. Смотрите, олеандры нежно-розового цвета. Здесь мы их видели и белого, и темно-бордового цвета. Очень красивые. А эти цветы я не знаю, как называются. У них такая необычная форма цветочков, а цвет какой яркий. А послушайте, какие звуки под этим деревом. И вот мы уже дошли до церкви. Эта церковь не похожа на обычные старинные церкви, а на более современной постройки. Смотрите, какая она необычная. Сейчас мы с вами зайдем, посмотрим. Кто из вас никогда не бывал в католических церквях? Во всех католических церквях есть скамеечки, где люди при службе могут присесть. И покрывать голову платком не нужно, здесь такого нет. Смотрите, какие интересные потолки. Все из дерева, и в центре установили окошки для дневного освещения. Так необычно, правда? И смотрите, какие здесь красивые витражные окна. И красивые мраморные полы. Ничего лишнего, все просто, но со вкусом. И алтарь совсем простенький, и за алтарем витражные окна. Перед всеми святыми горят свечи. А здесь написано, что эта статуя была изготовлена и подарена церкви скульптором Алба Мазетти. Мне так нравятся эти потолки. Прикольно сделали. А выходя из церкви, смотрите, как тут красиво. Растут разные пальмы, сосны. Смотрите, какие огромные шишки. Соберу несколько штук, придумаю какой-нибудь зимний декор к Новому году. Ой, девчонки, смотрите, у этой еще кедровые орешки внутри. И смотрите, сколько их. Мы хотели поразбивать несколько штук, но потом решили, что поразбиваем их дома. Мне так интересно, если они еще хорошие. И возвращаясь домой, еще по улочкам Тарквинии, смотрите, здесь какая стена расписана. В одном из прошлых влогов я уже вам показывала, но покажу, вдруг кто-то не видел. Смотрите, как красиво расписали. Напишите, нравятся вам такие прогулки? Вы как будто побывали на экскурсии со мной. А это небольшой парк. Есть зона для деток и есть столы со скамеечками. Удобно, особенно для тех, кто приезжает на один день на море с утра до вечера. Можете прийти сюда поесть в тенечке, чем жариться на пляже при 30-40 градусах целый день. А это небольшой супермаркет, где мы покупаем поесть, когда сюда приезжаем. Здесь Джампьеро покупал круассаны. Мы уже вернулись домой. Смотрите, сколько кедровых орешков мы набили из одной шишки. Целую жменьку. А вечером мы решили поужинать в пиццерии.
Нам понравилась пицца в одном ресторанчике, и мы решили и на этот раз туда сходить. Вот это местечко. Там очень вкусно и атмосферно. Единственные столы и стулья пластмассовые, немного так себе. Нам уже принесли меню, покажу вам цены на пиццу. Видите, сколько видов пиццы предлагают? Но мы, как всегда, берем нашу любимую. Джампьеро заказал себе с томатным соусом, моцареллой и артишоками. А я с цветочками кабачка, моцареллой и анчоусами. Смотрите, видимо, у кого-то был день рождения, заказали салюты. И мы снова на утренней прогулке. И снова тепло и ветрено, но мы все равно наслаждаемся долгими прогулками, теплым солнышком и морским воздухом. Смотрите, Джампьеру, какие необычные ракушки нашел. Такие редко встречаются. И я сразу начинаю искать, и мне хочется найти что-нибудь подобное. Но мне попадаются только такие обычные. Они тоже красивые, но просто такие легче найти. Еще и эту возьму. А это, смотрите, какая, в форме зонтика. А это в форме веера. О, я что-то интересненькое увидела. Смотрите, какая мне попалась. Вот это необычная. Красивая. И эту крупную тоже возьму. Сейчас пойду помою их в море, а то они все в песке. Вот теперь все чистенькие. О, наконец-то и я нашла такую необычную. И мы уже позагорали, вернулись домой, пообедали, хорошенько выспались и сейчас поедим йогурт. И снова пойдем позагораем на пляж. Вот это я понимаю отпуск, это действительно отдых. В этом отпуске мы каждый день после обеда ложились, высыпались. Мне так нравится форма этих стаканов, так стильно смотрятся, правда? Нам попалась такая жаркая неделя, хоть было и ветрено несколько дней, но жарко. И нас спасала эта люстра-вентилятор. Она установлена прямо над кроватью, и у нее 3 скорости. Вот я сейчас включу на самую маленькую. На вторую. Видите, как крутится? И на третью. В квартире нет кондиционеров, и это было нашим спасением. Прикольная люстра. Может и дома такую установить. И пошли на пляж позагорать. Лежу себе, загораю и наблюдаю, как эти спортсмены умудряются держать равновесие, еще и на такой скорости. Вы только посмотрите. А этот, посмотрите, что вытворяет. Как он высоко над водой подпрыгивает. Напишите мне, как называется этот вид спорта. Видели? Какие молодцы! Я бы никогда не решилась на такое. И у нас уже утро следующего дня. И как же без вкусного круассана и огромной чашки капучино. На этот раз мы ни разу не ходили в бар завтракать. Я обожаю капучино в баре, но там подают небольшую чашечку, и если честно, мне ее не хватает. Я привыкла дома пить из огромной чашки. И тут мы идем снова на пляж. Девчонки, посмотрите на эту тую. Вы только посмотрите, сколько у нее этих шишечек. Она прям забита ими, одна возле другой. Еще такого цвета олеандры. А еще мы видели прям темно-бордового, тоже очень красивые.
А на набережной вот в такие огромные вазоны посажены разные цветы и даже пальмы. Только было очень жарко этим летом, что-то они подсыхают. Вот это мой любимый бар на пляже. Он не очень далеко от нас, но и мне нравится, как здесь атмосферно. Это вообще-то и бар, и ресторан. Видите, как здесь симпатично? А это со стороны моря. Видите, как здесь симпатично? Так уютно. У них даже есть небольшая сцена. Тут часто играет живая музыка. И вот мы пришли на пляж. Еще рано, людей совсем мало. Так классно. Мы с мужем не любители многолюдных мест. И наконец-то сегодня не ветрено. Посмотрите, какое спокойное море. Так люблю поплавать, когда такое спокойное море. Но вода сегодня такая холодная. Первую половину отпуска были волны и вода теплая, а дальше вода спокойная, но холодная. Так мне и не удалось поплавать. Ой, смотрите, какую красивую ракушку я нашла. Такие мы никогда еще не находили. Еще такую. Что-то мне сегодня везет. Девчонки, смотрите, морская звездочка. Прикольно. А это тоже какая необычная ракушка. Красивая. А это какая в форме... Ой! В форме сердечка. Смотрите, как отражаются лучики солнышка. А еще здесь, в Таркуинии, вы можете заказать инструктора и поучиться разному виду водного спорта. Смотрите, какая сегодня чистая водичка. Прям прозрачная. Мы нашли еще одну такую ракушку. Эту покрупней нашел Джампьеро, а эту поменьше я. В общем, вы поняли, наш отпуск был это долгие утренние прогулки по берегу, полежать, позагорать, поесть, поспать и долгие вечерние прогулки по набережной. Полный релакс. Наслаждались спокойными днями у воды. Да, в принципе, такой и должен быть отпуск. Я надеюсь, я передала вам всю эту уютную атмосферу релакса. Немного морского ветра, этот успокаивающий шум волн и немного теплого итальянского солнышка. А сейчас попробуйте угадать, что я вам напишу на песке. Мы уже вернулись с пляжа, собрали вещи, сейчас поедим мороженое и тронемся в путь. Мое самое любимое мороженое – это из лесных орешков. Обожаю. А когда еще добавляют дробленые орешки, как в этом, это еще вкуснее. Напишите, а вы какое любите? И мы уже возвращаемся домой. Я надеюсь, мы перезагрузились и, отдохнувшие и полны энергии, вернемся к повседневной жизни. И мне немного грустно, что лето заканчивается и скоро наступит осень. Кстати, девчонки, вы знали, что в Италии еще считается лето? В Италии осень наступает 21 сентября. Вернемся домой, и я вам покажу все мои покупочки, которые мы нашли на скидках. И мы уже дома, и сейчас я вам покажу, что мы купили. Этот магазин в Таркуинии так и называется Fashion Market. Мы часто там находим что-нибудь по выгодным ценам. Там продают и одежду, и обувь, и белье, всего понемногу. Я уже выложила все на кровать отдельно по стопочкам. Это стопочка мужа, попозже я вам покажу поподробнее. Это моя стопочка. И это для сына, и попозже я покажу еще и обувь. И озвучу вам и цены. Взяли мужу спортивные штанишки хорошего качества. Ткань такая плотная, с кармашками на резиночке.
И цвет нам понравился. И стоили они 19,90. Но если я не ошибаюсь, они были с 50% скидкой. Еще купили такую футболку хорошего качества, темно-серого цвета, с небольшой надписью. Обычная футболка. Но посмотрите, сколько она стоила. Стоила 9,90, а по скидке за 4,95. Это вообще даром. Еще вот такую светло-серого цвета. Качество было очень классное. Еще такую фисташкового цвета. Здесь нет никакой надписи. И стоила она 10,90. Но было 30 или 50% скидки, я сейчас не помню. А Вадику взяла вот такие плавки. Мне так понравился цвет, светленькие. Вот такие разрезики сбоку. И ткань такая классная. И карманы есть. Темные уже у него есть, пусть будут еще и светленькие. Стоили 10,90, а мы взяли за 7,60. И Вадику взяла 3 футболки, тоже классного качества. Вот такую светло-серенькую с маленькой аккуратненькой надписью. Мне так понравилось. И стоила она 14,90, а мы взяли за 7,45. Представляете? Вообще дешево. Еще такую взяли с небольшой надписью, как и мужу, но только зеленого цвета. И это стоило 9,90, а мы взяли за 4,95. И такую же яркую взяла одну. Представляю, как с белыми бермудами будет красиво. Качество супер, а цена вообще смешная. Жалко, что не было и белых, я бы взяла и белую. Видите, за 4,95. Купила 2 упаковки носочков Вадику, но это не на скидках. Он любит серые носочки. 3 пары 4,50. А это моя стопочка. Взяла себе такие спортивные штанишки, простые. Снизу на резиночке. Есть кармашки и 100% хлопок. Стоили 10,90, но было 30% скидки. Вот такую футболку в полоску. Коротенький рукавчик. Очень аккуратно выполнена. И стоила 26,99, а я взяла за 13,50. Вот такую свободную футболку с кармашком. Я всегда говорю, футболок много не бывает. И стоила она 14,90, а я взяла за 7,45. Так люблю последнее время более свободную одежду. И раз они стоили так дешево, я еще взяла горчичную. Видите, 7,45. И такую же бежевую. Вот я померила и горчичную. Тоже классно. Я больше люблю лаконичную одежду и однотонную. И такая же и бежевая. Простенькие и симпатичные. А эти 3 футболки я взяла себе в мужском отделе. Если честно, я часто в мужском отделе нахожу себе футболки и худи. Взяла себе эсочку, и они 100% хлопок. Одной модели, но 3 разных цвета. И мне так жалко было, что не было белой. Смотрите, я заплатила 7,45 с такой маленькой аккуратненькой надписью. И у них такая плотная ткань. Точно такую же черную. И точно такую же серую. Классные маечки за такую цену. И еще взяла себе 4 упаковочки белых носочков. Я в основном ношу белые носки, так как обожаю носить белые кроссовки. 3 пары стоят 5,90. И у них идеальная для меня длина. И внутри есть силиконовая вставочка, за счет нее они не спадают. Наконец-то я нашла идеальные для себя носочки. А теперь перейдем к обуви. Взяла вот такие вьетнамочки себе на море брать с собой. Все-таки они смотрятся немного солиднее, чем обыкновенные вьетнамки. Стоили они 23,90, а я взяла за 16,73. И взяла такие бежевые, по такой же цене. Еще взяла 2 пары вот таких шлепок, белые и черные. Я их померила, они такие удобные, мягкие.
Стоили они 23,90, а я взяла за 16,73 и решила взять две пары. А сейчас, если вы не устали, как я обещала в прошлом видео, покажу вам покупочки, которые мы купили перед отъездом на море, тоже на скидках. Эти покупки в основном из магазина Marino Mercato. Смотрите, сколько футболок я купила Вадику. Потом я вам скажу, по какой цене, вы удивитесь. Вот такие бермуды взяла Вадику с боковыми карманами, ему очень понравились. И ткань такая интересная у них. Вот сейчас видно лучше. И стоили всего 9,90. Две пары вот таких спортивных шортиков, простенькие, с кармашками, на резиночке. И стоили они 5,90. Тоже очень дешево. А синие тоже с кармашками, но без надписи. И это 100% хлопок. Вадику взяла еще спортивные штанишки для дома. И это тоже 100% хлопок. На резиночке, с кармашками. И стоили 9,90. Взяла вот такую футболку Пола. И стоила она 5,90. Такого светло-серого цвета у него еще нет. А эту стопку футболок, угадайте, по какой цене мы взяли. Смотрите, по 3,90 за футболку. И такого классного качества. Смотрите, 100% хлопок. Я взяла ему две бордового цвета, две синие, серенькую, две темно-серые, две светло-серые и две такие. Будет у него хороший запас футболок. И купила Вадику еще такой худи, бордовый, даже винный, а не бордовый, красивый цвет. Он намного темнее, чем вы сейчас его видите. С карманом, с капюшоном. И стоила она, по-моему, 10 евро. И несколько футболок взял себе муж. А я взяла себе вот такой свитшот светло-бежевого цвета. И стоил он 22,90, но на кассе высчитали 30% скидки. 100% хлопок, видите? Вот я померила. Как раз стиль casual, как я люблю. И в мужском отделе взяла и для себя одну такую футболку. Мне очень понравился этот цвет. И еще нашла в этом магазине вот такую классную силиконовую подставку под горячее. Всего за 1 евро. И смотрите, девчонки, на кассе мне подарили вот такой ежедневник. Конечно, уже год заканчивается, но все равно приятно. Пригодится. И смотрите, я не знала, но оказывается, это сеть магазинов. И здесь написано, где и в каком городе есть этот магазин. Так что, кто из Италии, заглядывайте, может, еще что-то найдете по выгодным ценам. Еще Джампьеро выбрал себе такие кроссовочки, но это уже другой магазин, это магазин Глобо. Смотрите, какие классные, такие лаконичные и цвет красивый. И стоили они 49,90, а взяли мы их за 34,90. А я в этом же магазине выбрала себе вот такие шлепки. Симпатичные, да? И они такие мягенькие. И стоили они 16,99. А эти вьетнамочки мы купили уже в одном из китайских магазинов. Тоже на море брать с собой. И стоили они 7,99. И на мой 38 размер пришлось брать 40. Еще взяла себе такие джинсовые коротенькие шортики. И стоили они 14,95. И это последние покупочки на сегодня. Это магазин Калиопе. Взяла себе вот такие коротенькие шортики с кармашками. Я обожаю их за то, что их можно носить без ремня. Они отлично держатся и не спадают.
И стоили они 12,99. У меня уже есть такие белые и бежевые. Еще взяла 2 пары летних брючек, они более классической модели, со стрелочками. Сзади у них карманные обманки с карманами. И взяла себе размер М. И стоили они 15,99. И точно такие же бежевые. И простую футболку также в мужском отделе. Мне понравился цвет и качество, и я взяла себе эску. И стоила она 8,99. И это тоже стопроцентный хлопок. Я уже поотрезала все бирки, все этикетки и сейчас все отправлю в стирку. И вот такими красивыми вечерними кадрами я закончу сегодняшний влог. И надеюсь, вам было со мной интересно. Жду вас в комментариях и увидимся в следующем влоге. До скорой встречи!